Хочу сегодня с вами поделиться одним рецептом. Это рецепт, который мы будем готовить. Я покажу, как его приготовить. Очень хорош он для тех, у кого проблемы хронического сухого кашля. Или вот все, что сейчас, вся та история, которая у нас происходит заболевание, связанное с COVID-19. И обычно оставляет после заболевания где-то в течение 10-12 и даже до 2 недель такой неприятный сухой кашель, который, такой упорный и очень сложно поддающийся какой-то коррекции. Средство уже испробовано, работает очень хорошо. Вот, значит, давайте я про ингредиенты вам расскажу. На фотографии вы увидите, какие основные ингредиенты я использовала. Здесь они у меня уже в таком вот перемолотом варианте. Значит, слева то, что вы видите, это уже в терку натертая груша. Это в терку натертая, мы называем его лилий балб, то есть это корень лилий, продается по крайней мере, у нас продается в таких китайских или Oriental Market. И вот третью траву, которую вы там видите, это уже я перемалывала в кофемолке. Это трава, которую мы называем бейму. И такой очень интересный ингредиент, это вот такой вот сахар с шафраном. Что мы сейчас будем делать? Я сейчас добавлю сюда первый наш ингредиент. У меня сковородка достаточно хорошо разогрета. И теперь я это буду потихонечку помешивать. И немножко выпарю вместе вот с тем кусочком такого кристаллического сахара. Я выпарю нашу вот эту тертую грушу. Я еще добавила цедру одного лимона. И вы видите, уже достаточно хорошо выпарилась груша. Сейчас мы будем добавлять следующий ингредиент. Это вот как раз то, что я сказала. Это наша лилия, корень лилии. Вот таким вот образом мы добавляем. И перемешиваем аккуратно с остальным составом. Вот таким вот образом. Вот вы видите, приблизительно такая вот однородная масса у нас получилась. Если вы чувствуете, что немножко густовата ваша смесь, вы можете добавить, вот я чуточку добавила просто воды кипяченой. И вот можно уже сейчас в эту будет смесь добавить нашу траву, как бы третий наш ингредиент. Это вот наша бейму. Вот таким вот образом. Здесь у меня 9 грамм. Я уже говорила, что я ее размолотила в кофемолке. Все, и теперь вот таким вот образом мы все это объединяем и помешиваем. Я немножко уменьшила огонь, чтобы было удобно, чтобы это все не пригорало и было удобно все это перемешивать и соединить. Вот таким образом. Ну и покажу вам в конце, что у вас должно получиться. Ну, вот таким вот образом делаем гомогенную кашицу. И можно все это будет вложить в контейнер и употреблять. Вот такую смесь нужно по одной чайной ложке 2-3 раза в день. Ну, это я говорю детскую дозировку. Если мы говорим про взрослых, то это 1 столовая ложка 2-3 раза в день.